всем привет! С вами Мистер Книв. Сегодня я хочу начать свой летсплей по Майнкрафту, всемирной уже, игре, которую, не все, может, знают, но ее ночь продал Microsoft. Не буду говорить за сколько. Короче, всемирная игра, которая нравится всем. Не всем, может. Сегодня я хочу построить такой прикольненький механизм. Называется он... Стоп, сейчас. Лифт. Ой, не лифт, а это блокировка короче, типа что-то сигнализации, можно сказать. Берем это, и вот это. Сундук-то забыл. Нет, обычный нужен. Ставим сундук. Сзади него репитер. Пока ничего не делаем. Это делаем вот так, это вот так, это вот так, это вот так вот. Это вот так вот. И теперь, смотрите, когда мы что-то ложим вот сюда, лампа загорается на несколько секунд, забираем, тоже загорается. Так можно сделать всякие механизмы, не знаю, там, какие хотите, или задекорировать это вот в таком виде. Это делаем так, это так, это так, это так. А тут остальное вот так все это закрыть. И еще хочу к этому вдобавок сделать, как сделать самолет, машину, что-то наподобие этого в Майнкрафте. С липкими блоками, это не так уж и сложно. И создается она вот так вот. Нам нужен поршень, липкий поршень, ведро воды, редстоун блок, и сам же слизь. Ставим вот так вот. Ставим так. Так. Это так, это так. Еще не выполняется пустой вот. Выливаем. И наш автомобиль готов. Еще здесь можно также сидеть. Чтобы сесть. Стоп. Нам понадобится вот. Садимся и едем. На этом сегодня все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами был Мистер Книв. Всем удачи, всем пока. Мне надпись испортилась. Пока.